Поехали, пошел. Он говорит, даже люди, блин, бензин даже не считают за расходник. Для камня отлетел. Ёбаный рот, это... Нихуя, что за аппарат. Вот по ребру, вот видно, четкое ребро. Вот это. Спустя 3 часа получилось. Ёбаная тормоза, на... Машина, блин, не скрипит, не пердит, блять, меняет ее. Всем привет, вы на канале Исламов. Меня зовут Сергей. Сегодня будем в гранте делать антискрипт на двери. Придем от этого результата. Спускаемся. Вы не готовы все! Я на вас сейчас на всех смотрю! Вы не готовы! К этому. Как хорошо то, что это я сделал. Почти иномарка. Натер с ладошек ручничок, смешал под дозе табачок, курнул, но вроде не навоз. Дымок, пошел по комнате дымок. Дымок, дымок окутал потолок. Дымок, пошел по комнате дымок. У нас погода просто ужасная. Вся машина грязная. Уебанская погода. Какая она доходяга, блин. Потому что эти двери шумят у нее. Дверные карты вот эти проклеим бипластом по контуру, вот так проклеим, снимем. Эти я чуть попозже заменю. Попробуем сначала краску снять ручек дверных. У всех ли проблема у Грант свистящий ремень генератора? Он только свистит на холодную, ну не знаю. Такое средство РВ-40. Типа ВДшка, блин, только дешевле. Смазывает, чтобы не свистело, чтобы не ехать как долбоеб. Вот там ремень генератора. Все, скрипт пропал. Вот смотрите, слушайте скрипт. Кстати, удивления нету, блин. Как решил я этим заняться, они исчезли. В смысле, вы куда делись? Вы что, меня троллите? Что за херня, блин? Как это происходит? Вот сейчас вот тут по-любому будет вот на диагоналке. Ну, их почему-то стало меньше. Едем за бипластом и за очистителем краски. Поверните направо, на улицу Старых Большевиков. Поехали, пошел. Натер с ладошек ручничок, смешал под дозе. А интересно, он гонял или нет? Интересно было бы посмотреть. На самом деле, как бы он ехал. Ну что могу сказать, вы Неплохая машина. афганка, да повеселей. А так сидим, глядим в окно. Прибило так, что все равно. На аварийке стояла тачка. Не получилось в тот ряд вклиниться. Ее не единственное подкидывают вправо, блин, тут надо блокировку ставить, чтобы его так не кидало. Ее ловишь, постоянно руль вот так держишь, чтобы ее вправо не увозило, ее постоянно вправо увозит. Впереди Люблю Гранту вот за вот эту динамику хорошую. На вторую скидываешь, вот этот подрыв, блин, от штаря. Ну, по сравнению с восьмиклопом даже нет ощущения. Кто бы там что ни говорил, то, что восьмиклоп подрывает, штарь это совершенно другой уровень. Ну, и восьмиклоп тоже хорошо едет в начале. Для камня отлетел. Ёбаный рот, это мокрой погоды, все отлетает. Именно во время дождя или вот такой слякоти камни всегда летят. Видимо, асфальт размокает, камни поднимает вода, и камни начинают отлетать. Меня прям бесит, когда мокрая погода. Чистка, я не знаю, ему нужна или нет, но когда сиденье буду снять, там по-любому столько пыли под чехлами. Просто жесть, меня прям бесит. Блин, ты купил машину за 1 000 000 рублей, она у тебя скрипит, блин. Неважно, какая это машина, АвтоВАЗ или пускай там иномарка. Неважно, блин, охота, чтобы, блин, машина не скрипела. Это херня скрипит, это прям бесит, блядь. Я посмотрел на Drive 2, почитал. В принципе, когда проклеит, там вообще вот это все место проклеивать. Я не знаю, пока хочу двери проклеить, пока не буду трогать вообще. В принципе, если это будет начнет скрипеть, я пока не слышу, чтобы это скрипело. Тогда разберу, сниму, сделаю. Пока это я не буду снимать, не хочу ничего портить. Ну все, я купил 4 листа бипласта, ленты бипластовских 4 штуки. Я не знаю, хватит точно или нет. Но если что, потом докупим. Купил смывку для краски, это для ручек дверных, и наждачку 800-ку. Еще вот такой набор прикупил, чтобы разбирать салон. Кейсики удобненько выводить. Брал за 1500 рублей. Прошло больше 10 дней, и машина просто вся грязная. Ну, потому что я не мыл, не было времени. Перед новогодними праздниками готовились, подарки покупали, пробки, суета.
так она просто ужасно выглядит. Она еще беднее. На 1500-300 выглядит просто сразу. Когда ты ее помоешь, но она уже, блин, дорого будет выглядеть. Всегда мойте тачки свои, чтобы они круто выглядели. В общем, поддеваем вот здесь. Вот таким инструментом ручку. Так. Вот. Выкручиваем. Так, убираем вот эту ручку аккуратно. Включим солдатик. Все, я демонтировал здесь. Вот такая шумка. Еще все промывать видно. Снимаем следующую медную карту. Вот так поддеваем сверху, и снизу она выдергивается легко. Так и выкручиваем. А, так тут вообще она была не прикручена. Это нормально вообще? Она вот поэтому и болталась. Ну вот снизу, вот, я не откручивал снизу, он, видишь, болтается. А теперь спартанская дверь получилась, ну пока так поезжу временно. Холода уйдут и будем проклеивать и пластом все. Передние двери немного по-другому, тут саморез получается. И два снизу маленьких. Правую дверную карту я снял. Тут я вот заметил, у меня, блин, шторка упала, ее отсюда надо убирать, потому что влага будет вытапливаться, все гнить, блин. Убрал я эту клеенку, скорее всего, в автовазе, когда делали вот эту ручку, потому что она у меня ломалась. Ее взяли, просто скинули сюда. Хорошо то, что это я заметил, потому что вода бы скапливалась, она бы накапливала воду, тут бы все стояло бы. Начала бы гнить. Я отсюда ее выкинул. Снимаем теперь последнюю дверь. Убирается то же самое. Тут выкручивается винт. Тут выкручивается саморез. Два снизу самореза. Под заглушкой винт. Ну все, я снял. В общем, в принципе, внутри нормально. Я эту фигню тоже снял отсюда. Нахрен там нужна, влага собираю. Но это было на месте, кстати. Я ее так содрал. Едешь такой спокойненько на Гранте FL 21 года с автосветом, подогревом лобового, с кондиционером, останавливаешься, хочешь выйти. Такой влево смотришь, нихуя, что за аппарат, чисто, блядь, смотришь. Нормальная тема. Лампочка перегорела, это просто пиздец, блядь. Сейчас надо ее как-то тут доставать, блин. Как ее достать-то оттуда, блин? Что, всю обшивку надо снимать? Надо будет почитать. О, кстати. Что за хуйня? Как это работает, блядь? Я в ахуе просто от этой машины. Что получается, я вырезал отсюда треугольник, потому что внутреннее ребро получается по ребрам. Остальное я наложил, вот пока вырезаю. Так получается, вырезаем под клипсы. Сейчас буду обезжиривать и проклеивать. Спустя 3 часа получилось очень достойно, все проклеил, не будет скрипеть. Буду делать следующее. Кто-то пасхалку оставил в виде смайлика с завода. Люди рофли там просто, когда собирают говно. Я сегодня арендовал гараж, чтобы поставить дверные карты, потому что зимой на паркинге это невозможно, блин, потому что холодно. Это просто жесть, блин, погода минус 25, не приклеится просто банальный бипласт к металлу. Вот, арендовал гараж на 2 часа, вот, там установлю и проверю, будет скрипт или нет. Надеюсь, блин, не будет. Такую работу просто провел, блин, зимой особенно это чувствуется. По поводу комментариев в том, что машина из-под такси. Я не знаю, как люди, блин, определили по ручкам дверным, то, что не стерлись. Тогда бы все 3 стерлись бы, а только 2. С пассажирской и задней пассажирской двери. Люди не понимают то, что можно определить по кнопкам. Они вообще не стерты. И на минуточку они к 100 тысячам уже начинают подстираться. Если кто не знал, у АвтоВАЗа эти кнопочки очень такие очень нежные. А можно определить по ЛКП, там пару сколов. Если бы машина прям 100 тысяч проехала без бронепленки, поэтому видно. Ну, понятно, людям сделано, походу, виднее, блин. Блядь, то, что машина из-под такси крученный пробег, блин. Менять ГРМ или что-то типа того, человек написал. Я проходил ТО-3, потому что к 45 проходится ТО-3. Там идет замена ГРМ, если никто не знал. И там ГРМ-ка вполне нормальная была. Никто туда не лазил, потому что машина на гарантии. И еще такой момент я покупал у человека, которого эту машину брал в кредит, причем в автокредит. Он ее брал еще в 2020 году за 850, что ли, и платил за нее 27 тысяч рублей в месяц. Он даже в такси не работал. Он работал в другой сфере. Легко определить машину по пробегу, по... Весь пластик будет царапанный. От этого никуда не деться. Люди встают на пороге. Тут по этому поводу я не знаю мусолить. Если вы не знаете, смысл вы говорите, блин. Как определить? У меня радиатор идеально чистый практически. Если бы машина хотя бы 100 тысяч прошла, он не был бы такой чистый. Даже если его промыть, он был бы в заломах. Этого люди, походу, не понимают. Просто, машина из-под такси, блин. Надо сначала думать, прежде чем писать. По кнопкам, даже по пластику было видно. Видно еще по кузову.
Он бы по-любому где-то был бы шорканный, подмятый. Это все влияет на машину. Когда человек наматывает много пробега на машине, по машине это сразу видно. Где-то бампер отошел, потому что зимой сугробы вот бывают большие, раз подстегнет бампер, зазор не станет. Все прекрасно видели, это все про это знают. Нормальный Мерседес. Плюсом машина подбиралась автоподборщиками. Не какими там с гаража, а нормальными автоподборной компанией. Они мне скидывали материал по этой машине, как она едет. Скидывали фотки, толщиномера. В машине было все идеально. Это самый идеальный вариант за эти бабки был. Конечно, она за эти, блин, бабки прям пиздец, честно говоря, покупать девятку за такую цену. Но имеем, что имеем. Иномарку пока я не готов покупать, потому что на иномарку, я считаю, где-то 2500 надо как минимум. Ёбаные тормоза, нахуй вы скрипите, блядь. На иномарку минимум 2,5 миллиона надо, потому что нужно понимать, что ее надо также обслуживать. Если вы купите взорванную Audi за 900 тысяч и не сможете ее обслуживать, бросается в глаза и видно, и вас этим крутым не делает. А если у тебя обычная машина, но при этом она у тебя ухоженная, и в городе она хорошо выглядит, мне кажется, это намного лучше, чем ты просто на какой-нибудь дрявой иномарке ездишь с ржавой. По безопасности, да, Гранта будет намного хуже, чем иномарка, это факт. Но я всегда говорил, выбирайте те машины, которые вам нравятся по душе. Если вам нравится даже Матиз, то это ваше право. То есть я бы даже послушал человека, который любит Матизы, почему он их любит и какая причина. Я взял Гранту из-за ценника и цена содержания машины. О чем говорит даже люди, блин, бензин даже не считают за расходник. Да заткнись ты, блядь, я, блядь, мысли сбиваю. Люди даже за бензин расходник не считают. На самом деле, это расходник в машину, не, понятно, если у тебя бесплатный бензин, то это меняет обстоятельства. Но когда ты платишь деньги за бензин, когда у тебя мотор на 3,5 литра, или на 2 литра, и ты не можешь на бензин отложить 20-30 тысяч в месяц, это странно, то, что у тебя машина будет стоять во дворе, и ничего ты с ней не будешь делать. И говорит, у меня денег нет на бензин. Если нет денег на бензин, езди пешком или купи себе Матиз, блять, максимум. Каждая машина имеет вес в деньгах. Самое главное, обслуживание. Люди это забывают напрочь. Потом, блядь, в капусту вкалываются и говорят, машина плохая, машина ломается, блядь. Обезжирил дверь. Сейчас буду ленту проклеивать. Вот так постараюсь, конечно, чтобы не вылезала из дверной карты. Проводим пальцем, приклеиваем. Вот так идеально. Очень хорошо получается. Практически как завод. Так и должно было быть. Очень мне нравится. Получилось. Нормально, работаем дальше. Проклеиваем ручку дверную, водительскую, вот так, чтобы бипласт был на пластиковых элементах, который касается металла. Получилось вот так, но косяки есть, немного лента торчит. Попробую подубрать ее. С этой стороны нормально получилось. Перехожу к задней левой двери, уберу полностью скрипы, и будет как иномарка. Вот по ребру, вот видно, четко ребро, вот это. До него не доходим, просто так слегка на него вот так ленту протягиваем. Главное обезжирить все. Если вы накосячили при съемке дверной карты вот так поцарапали, всегда закрашивайте, потому что тут начнет ржаветь, тут большая влажность. Вот так просто немножко. На открытый металл, чтобы влага не попадала. 10 полосочек под клипс нарезаем вот так, заклеиваем отверстие, потом прирезаем, ставим дверную карту. Может, я неправильно, конечно, это я все делаю первый раз. Я даже, честно говоря, не читал информацию, как кто делает. Я по своим догадкам не знаю, получится убрать скрип или нет. Ну, скоро мы с вами и узнаем. Надеюсь, 4 косаря не зря были потрачены, а то и больше, что на 4000 ушло материалов, еще аренда гаража под косарик. Получается 5 денег. Ну, может, было рентабельнее просто в какой-нибудь детальник, и дальше бы не проклеили. Хотя, если вы умеете это делать, то лучше, конечно, самим сделать. А когда ты первый раз делаешь, то, блин, нифига не получается экономить. Зато научился. Так, ручку прикрутил, под ручкой проклеил бипластом обязательно, потому что там, где пластмасска касается металла, там обязательно проклеиваем. Проверяем на скрип. Охренеть, как тихо! Просто небо и земля, блин! Как хорошо то, что это я сделал. Почти иномарка. Не, конечно, не иномарка, но, блин, смотрите. Чик. Сзади скрипы есть, но это в багажнике я их не делал. Просто интересно было дверные карты попробовать проклеить. Чик. Охренеть, она тихо стала. Причем это еще даже вибропласт не наклеен. Охрененно. Блять, я люблю эту машину. По поводу шумоизоляции. На дверные карты надо сначала ложить виброизоляцию. Не повторяйте моих ошибок. По нормальному сначала виброизоляцию, потом шумоизоляцию. Потому что дверные карты вот так будут шуметь.
Вот. Но скрип ушел, это я и добивался. Я объяснил, почему не ложу в вибропаст. Я, возможно, в будущем переделаю, но это вышло в копейку. Это в общем вышло в 6000 рублей. 5500 материала и косарь, условно, аренда гаража, потому что у меня нет теплого гаража. Это делать надо в теплом гараже. А так я абсолютно не пожалел. Результат увеличился на 1000%. Если у вас скрипы, сверчки, то вам советую тоже заняться, немножко денежек вкинуть и устранить. Либо можете в детейлинг отдать. Ну, в детейлинге там просто накладная цена получается. Там минимум, наверное, 1015 за работу, если не больше, даже не узнавал. Страшно это смотреть даже, пока у меня таких денег нету. Дорогие друзья, машина намного стала плотнее. Никаких скрипов, шкучков и прочего в машине больше нет. Остались ее больные темы. Это рулевая рейка, которая стучит постоянно на кочках. От этого избавиться, наверное, только если гаранту продать. Да ладно, я шучу. Так, да, действительно, вложив, 5000 рублей, плюс аренда гаража, косарь. В общем, не маленькие деньги получились, чтобы избавиться от скрипов. Вот испытание на кочках. Также, как же это охуенно, когда так, блядь, машина, блин, не скрипит, не пердит, блядь, меняет ее в 1000 раз улучшая. В салоне намного плотнее стало. Как вы думаете, ребята, лучше такую иномарку или АвтоВАЗ? Я даже не знаю, сколько она может стоить. Ну, наверное, стоит 1200 максимум. Ну, а если брать АвтоВАЗ убитый или убитый этот, по-моему, АвтоВАЗ дороже убитый станет чинить. Ну, она тоже у нас вся в шпакле. А, это Volkswagen, блядь, это Фольц. Это вообще, получается, это Passat? Нет, это не Passat. А что это такое, блин? Машинка стала намного лучше, приятнее внутри. Я вам всем советую, если у вас скрипы, проклеить машину. По поводу, какая машина правильная или нет, решать каждому человеку. Кто-то АвтоВАЗ не за миллион не возьмет, кто-то берет даже за 2 миллиона рублей. Это его личное право. Личное право человека. Куда он хочет, туда и тратить деньги. Назвать это финансовой ошибкой или безграмотностью. Такие люди обычно говорят, у которых иномарка, блин, 1100-300, и она вся гнилая. Я вот это вообще не понимаю. И они говорят, они бы взяли то-то, то-то. Но чтобы что-то взять, надо заработать. А если у вас старая, полугнившаяся, неухоженная машина, то смысл говорить что-то. Мне вот даже интересно, сколько люди тратят в месяц в автомобиль, в ту же самую иномарку. Если бы у кого-то старая иномарка была бы, то можете написать в комментарии, сколько вы тратите примерно на автомобиль. Даже на АвтоВАЗ сколько вы тратите. У меня в среднем уходит по 20-40 тысяч рублей в месяц. Ну, это вместе с тюнингом, с гаражом, с мелочевкой, с бензином. Я бы очень хотел бы узнать, сколько стоит другое автомобильное содержание. А так получилось убрать скрипы, практически все. Просто нужно было проклеить дверные карты. Будем делать идеальный салон, красивым, не колхозным, как его делать с завода. Дальше займусь, наверное, оптикой. Хочу оптику поставить себе. Всегда ухаживайте за своими машинами, ездите на своих любимых машинах, любите свои машины в первую очередь, тогда вы не будете стесняться свою машину, на вашу машину будет обращать внимание. Всем те, кто мне писал комментарии, большое вам спасибо. Я все прочитал. По поводу Весты, да, действительно, Гранта хуже намного, чем Веста. Но Веста, она сама по себе дороже. Нужно понимать, если брать новый автомобиль, то она дороже на 1500. Это значительная сумма. Когда Гранта стоит 900 тысяч рублей, я ее брал за 900, а Веста стоила лям 300, то сумма, блин, половина, 40% где-то. Брать больше кредита из-за Весты я не хотел бы и не планирую. Если будет возможность, да, я поменяю машину. В следующих видео я сделаю правильный салон, так правильный салон, который должен быть с завода. Правильный пацанский салон. Делаем тонировку, приберемся в салоне, антихром сделаем и посмотрим, что из этого получится. Дальше, наверное, займемся фарами. Найдется, куда приложить, можно руки будет. Спасибо всем за просмотр. Ставьте лайки, комментируйте. Любите свои машины и себя. Всего вам доброго.